Карась досить кістлява риба. Ви добре філе зачистили? Я старався їх удаліть максимально. Звісно, з річковою рибою важко працювати, зробити охайну форму, видалити всі кістки. Можливо, я не був би здивований, якби знайшов кілька кісток. Та коли я трохи зачепив філе і знайшов 3, 4, 5, 6, можна і далі їх рахувати. В рибі мільйон тисяч костей. Блін, ну взагалі там. Ви використали у пюре замість ямсу. Знаєте основну характеристику Ямсу? Він досить м'який і ніжний. І в Латинській Америці ми його порівнюємо з бавом. Має таку пухку текстуру, яка тане в роті. Скуштувавши ваше пюре, можна сказати, що пастернак це найвіддаленіший продукт, яким можна було замінити. Ямс. Кисе зрозуміти, що з льоні льоня один із найсильніших у нас на проєкті. І що це було, я не зрозумів. И типа я не обращал внимания на других, потому что э, я прям бегал, суетился, типа готовил очень много полуфабрикатов делал, потому что вот эти вот направления они сами по себе сложные, вот. И мне нужно было вот самостоятельно по большому счету это выгребать. Но нордик и молекулярка. Шашлык копченый есть, укропная сметана есть, крем-фреш чипс из картошки есть, щука в классной глазури есть, томатной водой. Все почти есть, надо только тартар завалить тут. Яна мне помогала типа резать э, тартар, огурец, кабачок, кабачок, яблоко и при этом еще сделала гель. Мне на самом-то деле было сложновато, потому что два серьезных направления и они при этом еще требуют внимания. И нужно еще сделать вау типа эффект, эмоцию нужно сделать, чтобы гости, ну, наши судьи получили э, эмоцию как и от вкусов, так и от визуальной составляющей. Все, надо выдавать. Увага, участники, залишилось пять. Белодет, рядом ложите кровь. Нет. Четыре. Вот эту воду выливай сюда, и потом сразу уже в тарелку. Хорошо. Три. Самая красивая рыба получилась. Две. Одна секунда. И стоп. Час вышел. Усі відійшли від столів. Сашко. Да, Сашко. Вот, Сашко. Це все, вона. Все. Все. По поводу своїх блюд презентації Я максимально був доволен, тому що це було максимально стільно. Яна. Яно, розпочнемо з вас. Що ви приготували? Шаурму. шаурма. Хто ж це в нас, учасників Полюбляє таку брутальну їжу. Это... Это Владислав? У нас на районе. Там, возможно, та сама шарума мала лаваш іншого кольору. Вовенкин, я не сразу, кстати, поняла, что это Влад. По одной причине, потому что у Влада шаурма, во-первых, была красивая и черная. А это просто какой-то... Это даже не было похоже на шаурму. Это было похоже на конвертик. Знаешь, вот есть такой... Я ребенку покупала конверт, с которого с роддома... они всегда такие страшные. Я даже не знаю, почему вот делают такие страшные конверты. Вот эта шаурма, это был страшный пакет ребенка с роддомом. Туда нужно было положить куклу ребенка и так я не дать. Торжественно выносить. Ого. Що? Що-що? — Там рибна що, якось, так, да, як ти. Та, ну. Я... у мене. Кость чи чия то кость. Ну, в шаві, вот такую саблю, поняла, тупо рапиру таку, як у Д'Артаньяна як тер достает. Тетя, вы у кого а? мы быть, а? Есть Ну, еще, по-моему, ни разу не находили куриную кость. Ну, ладно, рыбью кость. Ну, куриную кость, вот такую, прикинь. Ну, это сильно. Я узнал эту кость, я узнал. Я знаю, где у курицы эта кость. Это, короче, вот в рудинке, вот так верхняя такая ключичная, так сказать, кость. Там крылышко к ней еще крепится, к этому суставу. Вот я точно знаю. Она там такая подлая такой. Мэнишко, да. Ну, Яна. Ну, Яна почему-то решила, что ее шаурма должна быть обязательно быть еще и с костями. Понимаешь? То есть, кроме того, что это э, конверт для новорожней, надо сюда костей положить. Понимаешь? Плюс шаурма жирная. Эктору не, не нравится ее брать. И вообще, что это за блюдо? Здорово. зубочистка прям, да? Сумная острова. тоже сумная. Вот это Да. Что это? Да. Это кальмар, э, фаршированный по ленте. Скажите, а что ось это такое в середине? когда Эктор разрезал, и он был сырой, мы с Эдиком вслух сказали в один тон, в одну секунду одно слово на букву «П». Вот мы стояли рядом и сказали «Это Я считаю, что люди, которые были сегодня в команде, некоторые из них, не буду говорить имена, не являются поварами в принципе. Потому что... хуйня. Потому что вот, ну типа, ты либо готовишь, либо не готовишь. Все. Ну тебе Леонора скажет, не хватает туалетной бумаги, понял, и лампочки или чак. Качка сыра. Сыра качка? Нет, сувид, сувид. И что? Ну что ты начинаешь? Ешь сыру. Дивись, в мене рожевий сок. Дивись, Жень, сира, качка. Да. Аналогічна ситуація. У мене не сира, але спецій взагалі немає. Дуже рівний смак. Та є сирої, так? А, дивись уелі краще приготовано. Мені повезло після. У мене трошки краще теж. Я не хочу з тобою в ресторан ходити, тобі не везе просто. Як на мене? Це ризиково за дві години готувати хачу. Але на душі спокійно, бо це команда великої. говорит, бачу, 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 почерк, стиль есть, ну, характер, все тут ну, проявляется. Я же думаю, ну ладно, ладно, да, я ж выглядаю там, ну, раз, раз. Это у нас идет перепелка. Я взял филе, пробил его, и ножки, бедра пробил со льдом и сливками. Глазурь покрыл. Глазурь — это, получается, выпаренный квас, вот, кориандр и малина. Крем із жареної картошки, лука парея і трюфельного масла і лук парей конфі. Е, вот. Як готували перепилку? Перепилку? Е, нафаршировал, закрутив в пленку, добавив масло вот, топлене і приготував при низьких температурах. а потом, Яка температура була? 64 градуса. Ну там буквально 15 минут вона готувалася. Недостатньо, тому що у вас перепилка сира в Сира. сама сразу. Я смотрю на цвигу, понял? А у него вот это все, что под лаком было, ну вот так и упало, понял? Света, где чизкейк? Я его пока еще поставила, Саша. Уже минута, все, минута осталась, вытаскивай. Желтый, а где моя друга страва? Где второе блюдо его? господи, <связь> Саша. <связь> Да-да-да. Я сейчас за 30 секунд не буду чизкейк, иду не Нет, отрезай. Не так. Вот так а вот. Как Присыпем. же мы будем остальное подавать? Присыпем. Чем? Уже несем. Владимир говорит: я жду. Я жду ваш чизкейк, я никуда еще не ухожу. Да лучше бы ты ушел. Отрезаем он весь такой разлезшийся. некрасивый жидкий. Я мне стыдно его подавать просто. Я сливками хотела его хоть как-то прикрасить, не пойму вообще на какой зачем вообще зачем.